Звонит мужик в мастерскую, говорит, у меня тут компьютер сломался, это и принтер, и все, вот вся электроника сломалась, короче. Он говорит, ну попробуйте починить сами. Он говорит, как это? Вам же это не выгодно. Нет. Как раз таки нам, наоборот, это выгодно. Вы там сейчас раскрутите. Ремонт в 2 раза дороже выйдет.